Голова самого грозного князя Восточной Европы прибыла в Константинополь отнюдь не с достоинством павшего короля. Она прибыла погруженная в кувшин с медом, отделенная от тела, жуткий трофей для османского султана, который годами охотился за ним. Влад III, воевода Валахии, известный как Колосожатель, создал себе столь устрашающую репутацию, что целые армии обращались в бегство при одном упоминании о его приближении. Но психологическая война не могла остановить клинок в зимней грязи. В морозные недели конца 1476 года человек, превративший леса Балкан в памятники человеческим страданиям, встретил глубоко бесславный конец. Это история последних часов Влада Дракулы, в которой архитектор Тысячи Кошмаров был наконец поглощен той самой жестокостью, которую он довел до совершенства. Конец начался не с великого последнего сражения, а с хаотичной леденящей засады. Разгромленный османами в своем последнем бою, он вернул себе трон менее чем на 2 месяца. Столько времени ему отвели политические реалии Балкан 15 века. К концу ноября 1476 года Влад успешно изгнал поддерживаемого османами узурпатора Басараба Алайоту, вернув себе столицу Бухарест при мощной военной поддержке Стефана Великого Молдавского и венгерских войск Стефана V Батори. На краткий миг казалось, что Колосожатель полностью вернулся к власти, готовый возобновить свое железное правление над раздробленным валашским государством. Но союзы на средневековом пограничье были сугубо прагматичными, а содержание армии в поле в лютый мороз обходилось дорого. Сочтя регион защищенным, его могущественные союзники отвели свои войска, двинувшись на север в собственные владения. Влад остался с опасно малой свитой, насчитывавшей, вероятно, менее 4000 верных людей, чтобы удерживать княжество, полностью окруженное врагами. Это стало роковым просчетом. Басараб Лайота не был уничтожен. Он просто отступил за Дунай, чтобы перегруппироваться. Воодушевленный свежими подкреплениями от Османской империи, Лайота двинулся обратно в Валахию почти немедленно. Османская военная машина, возглавляемая закаленными в боях пограничными командирами, двигалась с такой скоростью, что застала валашских защитников врасплох. Точное место последнего столкновения остается скрытым за веками противоречивых свидетельств, хотя большинство историков помещают его где-то на дороге между Бухарестом и укрепленным дунайским портом Джурджу. Что хорошо задокументировано, так это отчаянный характер этого столкновения. Валашская зима была беспощадной. Земля промерзла до твердости камня, густые леса, лишенные листвы, почти не давали укрытия малому отряду, пытавшемуся маневрировать против превосходящей армии. Небольшой отряд Влада внезапно оказался захлестнут наступающим османским авангардом. Прежде он выбирался из безнадежных ситуаций, используя партизанскую тактику, политику выжженной земли и ночные атаки, сокрушавшие боевой дух противника. Он умел использовать страх лучше любого полководца своей эпохи. Но вот в чем суть правления, основанного исключительно на терроре. Когда ход битвы меняется, страх редко порождает верность. В предыдущие свои правления Влад систематически уничтожал валашскую знать, бояр, сажая их на кол сотнями, чтобы сосредоточить власть в собственных руках. Он уничтожил тот самый класс военной элиты, который обычно собирал собственные крестьянские ополчения для защиты короны. В свои последние часы, стоя в промерзшей грязи против подавляющих османских сил, он обнаружил, что ведет людей, чья главная верность принадлежала выживанию, а не их князю. Битва стремительно превратилась из оборонительного стояния в разрозненную жестокую стычку в густом тумане среди голых деревьев. Османские силы, используя численное превосходство и высокодисциплинированную пехоту янычар, обрушили валашские фланги. Не осталось ни великой стратегии, которую можно было бы применить, ни хитроумной ловушки, которую можно было бы расставить. Это было хаотичное столкновение стали, отчаянные крики и люди, умирающие в промерзшей земле. Он выживал десятилетиями в заточении, предательстве и войне, превосходя своих противников умом и устрашением. Но зима 1476 года была иной. На этот раз лес не предложил убежища, а людей, смыкавших вокруг него кольцо, невозможно было запугать. Обезглавлен в зимней грязи. Точный удар, оборвавший жизнь Влада Колосожателя, остается погребенным в хаосе средневекового боя. Несомненно, лишь глубокое унижение его последних мгновений. Согласно сохранившемуся свидетельству, записанному русским дипломатом Федором Курицыным вскоре после этих событий, смерть Влада стала случайным следствием его собственного агрессивного стиля командования. Курицын записал, что когда валахи успешно отразили первый османский натиск, Влад выехал на вершину небольшого холма, чтобы наблюдать за отступающим противником, отдалившись от защитного кольца своих телохранителей.
В хаотичной обстановке с плохой видимостью, характерной для поля боя 15 века, его якобы приняли за османского командира его же собственные люди. Согласно этой версии событий, один из его собственных воинов нанес ему смертельный удар, прежде чем осознал, что убил своего государя. Другие исторические источники, однако, указывают на куда более расчетливый конец. Валашские бояре, шедшие с ним, знали, что Басараб Лайота возвращается с подавляющими силами. Многие из этих дворян тайно поддерживали связь с османами, чтобы обеспечить сохранность собственных земель и жизней. В этом повествовании Влад был поражен не слепым копьем в тумане, а убит в разгар боя людьми, которые просто решили, что его правление более не является политически жизнеспособным. Его сразили ударом в спину, преданные теми самыми дворянами, которых он всю жизнь пытался сломить. Каков бы ни был точный механизм его гибели, то, что последовало за ней, стало наглядной демонстрацией того, как функционировала власть на османском пограничье. Мертвый князь на поле боя – это лишь слух. Чтобы претендовать на трон, Басарабу Лайоте и его османским покровителям требовалось неопровержимое физическое доказательство. Сохранившиеся свидетельства гласят, что османские воины, а возможно и люди самого Лайоте, склонились над павшим воеводой. Они не стали готовить тело к перевозке и не обращались с останками с обычным уважением, подобающим христианской знати. Вместо этого они лишили его жизни напрямую. Казнь не была церемониальным событием, а полевой расправой, совершенной в промерзшей грязи. Они отсекли ему голову, отделив ее от тела, превратив человека, обладавшего абсолютной властью, в жуткую разменную монету политики. Отсечение головы было стандартной практикой в древних и средневековых войнах, служа неопровержимым подтверждением победы. Но для Влада это несло особую тяжелую иронию. Он прославился тем, что калечил тела своих врагов, выставляя тысячи трупов на показ, чтобы послать сигнал абсолютного господства. Теперь его собственное тело расчленяли, чтобы послать сигнал остальной Европе. Физическая реальность этого момента сурова. Тяжелые меха и доспехи, которые он носил, были сорваны как добыча. Человек, пировавший среди леса посаженных на кол жертв под Тырговиште, казавшийся невосприимчивым к ужасам насилия, остался истекать кровью в промерзшую валашскую землю. Тело было брошено, пустая оболочка некогда глубоко устрашавшего человека. Настоящая добыча уже двигалась на юг, тщательно сохраненная для султана, требовавшего абсолютных доказательств. Голова выставлена на колу в Константинополе. Более 400 миль отделяли промерзшие равнины Валахии от теплой, роскошной столицы Османской империи. Для гонца, несущего запечатанный кожаный мешок, скорость была жизненно важна. Чтобы пережить долгий путь на юг через Дунай, через коварные перевалы Балканских гор и вниз на Фракийскую равнину, отрубленную голову Влада Дракулы необходимо было защитить от разложения. Османы применили распространенный средневековый метод для решения этой мрачной логистической задачи. Голову погрузили в сосуд, наполненный диким медом. Природные антибактериальные свойства меда действовали как консервант, останавливая разложение плоти и обеспечивая узнаваемость черт лица по прибытии. Когда гонец наконец проехал через массивные каменные врата Константинополя, он нес с собой завершение одного из самых ожесточенных личных противостояний 15 века. Султан Мехмед II, известный как Завоеватель, не забыл Влада. Годами ранее, летом 1462 года, Мехмед лично возглавил огромную армию вторжения в Валахию, намереваясь превратить эту территорию в османскую провинцию. Во время той кампании Влад предпринял дерзную ночную атаку прямо на лагерь султана, стремясь убить Мехмеда в его шатре. Атака провалилась, но психологическое воздействие было колоссальным. Несколько дней спустя, когда османская армия двинулась к валашской столице Тырговиште, Мехмед столкнулся с зрелищем, остановившим его наступление. Лес посаженных на кол. Более 20 тысяч османских военнопленных и валашских мирных жителей были насажены на высокие деревянные колья, их тела оставлены гнить на солнце. Греческий историк Лауник Халкокандил записал, что даже султан, человек, завоевавший Константинополь и сокрушивший империи, стоял в потрясенном молчании перед этим чудовищным зрелищем, поражаясь беспощадной психологической войне валашского князя. Теперь, 14 лет спустя, создатель того леса был мертв. Мехмед приказал извлечь голову из меда и подготовить ее к публичному показу. Османские власти не желали никакой двусмысленности относительно судьбы мятежного князя. Согласно современным хронистам, голову насадили на высокий деревянный кол и установили на видной городской площади Константинополя. Контраст неизбежен.
Человек, превративший деревянный кол в революционный инструмент государственного террора, посадивший на кол тысячи людей ради защиты своей границы и наказания врагов, завершил свою историю, сам насаженный на кол. Жители Константинополя, многие из которых потеряли сыновей, братьев и отцов в походах Влада, собирались, чтобы взглянуть вверх на сохраненные черты Козыклы воеводы, господаря-колосажателя. Его густые усы, его пронзительные широко расставленные глаза, теперь застывшие в безжизненном взгляде над оживленными улицами имперской столицы. Это была глубокая психологическая победа для османского государства. Выставление головы демонстрировало населению и иностранным послам, находившимся в городе, что длань султана абсолютна. Ни один враг, каким бы устрашающим он ни был, не мог избежать османского правосудия. Голова оставалась на колу, пока стихии и птицы-падальщики не обратили ее в ничто. Османская столица праздновала окончательное устранение давнего кошмара. Но в Валашской зиме происходило иное стирание. Тело брошено в безымянной могиле. Останкам, истекавшим кровью в снег, не были оказаны королевские почести. В 15 веке погребение короля было последним утверждением легитимности. Монументальное место упокоения, призванное закрепить притязание династии на землю. Владу было отказано даже в этом основном праве суверена. Пока его голова путешествовала на юг к султану, обезглавленное тело оставалось на поле боя, лишенное княжеских регалий и отданное на милость падальщикам. Валахия теперь находилась под твердым контролем Басараба Лайоты. Устроить надлежащие государственные похороны павшему воеводе было бы актом измены против нового режима. Более того, отмеченная пышная могила Влада Колосажателя создала бы опасный центр притяжения для будущих восстаний, святыню, где сторонники могли бы собираться для заговоров против поддерживаемой османами власти. Исторические свидетельства становятся крайне фрагментарными относительно того, что произошло дальше. Местный фольклор и монастырские предания указывают, что тело, в конце концов, было обнаружено местными крестьянами или монахами, опознавшими останки. Согласно этим рассказам, тело было поспешно унесено под покровом ночи для христианского погребения. На протяжении веков местная традиция утверждала, что его останки были захоронены в монастыре Снагов, расположенном на острове посреди озера близ Бухареста. Монастырь был стратегически важным, хорошо укрепленным местом, которое сам Влад расширял и использовал в годы своего правления. Он казался подходящим уединенным местом упокоения для человека, прожившего жизнь в окружении врагов. Но вот что произошло на самом деле, когда современная наука попыталась проверить эту легенду. В начале 1930-х годов румынский археолог Дину Розетти получил разрешение на раскопки предполагаемой гробницы Влада Колосажателя, расположенной на видном месте перед алтарем монастыря Снагов. Когда тяжелая каменная плита была поднята, исследователи не обнаружили ни королевских останков, ни доспехов, ни обезглавленного скелета. Вместо этого в углублении оказались лишь земля, фрагменты керамики и коллекция костей животных. Главная гробница оказалась ложной. Однако в ходе тех же раскопок археологи обнаружили вторую безымянную могилу, расположенную дальше в глубине церкви, ближе ко входу. Внутри этой скрытой ямы они обнаружили скелет, задрапированный истлевшими тяжелыми фрагментами пурпурного бархата и желтого шелка, цветов, предназначавшихся исключительно для высшей знати. У скелета отсутствовал череп. Хотя многие историки полагают, что эта вторая могила в Снагове действительно может принадлежать Владу, другие указывают на монастырь Камана, другую обитель, основанную Колосажателем, расположенную гораздо ближе к предполагаемому месту роковой битвы. Отсутствие опознавательных надписей означает, что абсолютная уверенность навсегда останется недостижимой. Люди, похоронившие его, намеренно стерли его личность, чтобы защитить останки от осквернения силами Лайоты. Эта последняя анонимность стоит в разительном противоречии с масштабом его жизни. Правитель, заставивший весь мир признать свое присутствие посредством зрелищных актов насилия, был в конечном счете предан земле в полной тишине, скрытый под безымянным камнем. Он исчез в почве, которую сам пропитал кровью, оставив после себя физическую пустоту, позволившую его наследию мутировать в нечто совершенно неузнаваемое на протяжении столетий. Историческая реальность Влада Колосажателя – это реальность тотальной войны, политического отчаяния и глубоко уродливой смерти в зимней грязи. Он не был сверхъестественным существом, а местным князем, использовавшим крайнюю жестокость как грубый инструмент государственного управления, пока более масштабная, более организованная жестокость империи, наконец, не настигла его.
Когда правитель полагается исключительно на абсолютный террор для удержания власти, служит ли его неизбежный насильственный конец справедливостью или лишь продолжением жестокого цикла? Человек ушел, но тени, которые он отбросил на историю, только начинали расти.